Свет нарочно потушен. Под покрывалом тьмы я усну без подушек между двумя детьми. Элементом системы, матерью и детем, словно корни растений, ноги переплетем. Беспокойные ноги у маленьких шалунов, мой привет одиноким, гуляющим под луной, по московским проспектам, по берегам Невы, мой привет дорассветным, свободным, бескорневым. Я усну крепко-крепко, а вам до утра плясать, тянут вечную репку. Актерские голоса, не люблю расставаний, вам нужно увидеть мир. Мое место не с вами, а между двумя детьми.